Всем доброго времени, на связи Кнашова Ольга. На экономической ситуации. Мир меняется, и мир меняется очень быстро. Финансовые потоки перестраиваются, кто-то теряет деньги, кто-то закрывает бизнесы, а кто-то при этом зарабатывает. При этом совсем не важно, в каком городе вы находитесь. В каждом городе, стране есть бедные и богатые люди. То есть, казалось бы, одна ситуация, один город, одна страна, одни люди зарабатывают, одни нет. Как вы думаете, в чем отличие? Ведь все находятся в одной и той же ситуации. Разница лишь в мышлении и понимании процессов, которые происходят, и как эти процессы использовать себе в плюс. К сожалению, очень мало людей, способных видеть будущее. Однако для многих не секрет, что самый сложный будет 2024 год для тех, у кого только один вид дохода. Повторюсь, мир меняется, и все, что до, это было эпохой старого мира. И мы с вами, несмотря на все происходящее в мире, находимся в самое лучшее время. То есть именно сейчас как раз то время, когда от нас самих зависит наше будущее. И те, кто успеет перестроиться, те уже через 3 года будут иметь стабильный пассивный доход. Причем этот доход будет только расти без ваших усилий. Вспомните, что уже очень многое прошло мимо вас. Возможно, 13 лет назад вам предлагали акции Билайна, Мегафона. Возможно, вы слышали также о биткоине. И на тот момент было много всяких разных интересных предложений и также компаний-однодневок. Я их так называю, те компании, которые понимали, что на этом можно было очень хорошо зарабатывать, открывали что-то похожее и, как я говорю, рассказывали красивые байки. И где-то полгода примерно, плюс-минус месяц, эти компании закрывались, да? Но за этот период времени они успевали разводить людей на большие деньги, обещая им, ну, скажем тогда, золотые горы. Или что рассказывали, что вы будете покупать по возможности самый большой пакет для входа в бизнес, который будет вам приносить больше процентов. То есть вам обещали, в кавычках, счастье. Да? Люди верили, брали кредиты, заходили на большие, огромные пакеты, в какие-то непонятные инвестиции. И на голом энтузиазме, веря, что вот-вот разбогатеют, шли прямым ходом к финансовой кабале. И таких обещающих компаний было много. А знаете почему? Потому что они знали натуру людей. Большинство выросли в системе, где их приучили, что им кто-то должен. Люди стали ленивые, и их легко было заманить, просто пообещав им или, знаете, сказать, мы дадим вам какое-то там вознаграждение, либо какой-то бонус, да, квартиру, машину. Но мир меняется, одна эпоха сменяет другую. Если это работало еще 5-10 лет назад, то сейчас благодаря тому же интернету многие научились проверять легальность компании.
Сейчас легко можно выйти на основателей, проверить, какие системы подключены, проверить личность тех, кто стоит у руля. То есть на сегодняшний день мы можем посмотреть все внутренности в открытом доступе о легальности компании. А если о компании нет ничего, то мы легко поймем, что это очередной хайп. Причем нам нужно изучать, дорогие мои, услышьте, не отзывы, которые начериканы какими-то там, не знаю, 11-классниками за копейки, а достоверные факты. То есть существуют специальные сайты, где вы можете отследить легальность, то есть проверить все документы. Мы уже с вами разобрались, что наша компания, да, она легальная. Есть документы, есть хорошее, большое, огромное видео, полностью от и до показано, где смотреть, на каких сайтах, что искать. Для оплаты также прикручена система BitPay и карты, да, MasterCard и Visa. Скажите, пожалуйста, в какой компании вы работаете? И есть ли у вас возможность оплаты на ваши реальные карты? MasterCard, Visa. Возможно ли сделать оплату по вашей карте? Если да, поздравляю, вы в правильном месте. Дальше. На независимом сайте Business for Home наша компания находится на 6-м месте за 11 месяцев работы. Наш основатель с более чем с 20-летним стажем работы в этой индустрии, он вышел на 1-е место. Как вы думаете, что здесь делают 850 тысяч человек? Конечно же, они видят перспективы компании. Впервые в мире сетевой индустрии удалось найти выход и решить сразу 2 боли. Первое – это убрали все сетевые наценки на продукт. И продукт теперь идет напрямую от производителя к клиенту. И вам не надо его покупать. Вам можно вообще не изучать продукт, не смотреть в сторону продукции. Тем более здесь их будет очень много. И самая большая боль, да, в любом традиционном сетевом зарабатывают только те, кто стоит у руля. То есть это самое маленькое количество людей. Посмотрите, что на сегодняшний день происходит в компании. За 11 месяцев компания вышла на лидирующую 6-ю позицию, да, на международном сайте Business for Home. На минуточку, всем известный Amway за 60 лет работы стоит на 52-м месте. Oriflame на 110-м. В компании LiveGood 67 человек, которые достигли уровня бриллиант. А это, послушайте, минимум, да, у них в месяц $6000 на постоянной основе. И каждую неделю мы с вами видим, 1-2 человека закрывают эту квалификацию. О чем это говорит? Что это доступно. И этому есть доказательства. И доступно причем каждому. Смотрите, с Филиппин Райан Росалес, ему 21 год, он закрыл эту квалификацию за 5 месяцев. Причем мы знаем его историю, он из очень бедной семьи, спал на полу, да, вот до этого момента. И когда он узнал о возможностях LiveGood, я не думаю, что у него были какие-то особые навыки. Он просто понял, как работает эта система, и, пожалуйста, достиг уровня бриллиант. Джордж и Британи, они жили в домике на колесах.
Эрин купила машину, о которой она мечтала. Не помню имя парня из Филиппин, купил большой дом. Уже очень много человек благодаря вот этой нашей клубной системе в Live осуществили свои желания. Смотрите, желания, которые стоят $10 в месяц. Как Алла Князева сказала на прошлой встрече, я купила бизнес за $10, который приносит ей на сегодняшний день $10 тысяч в месяц. Платит 10, платит $10, получает $10 тысяч. Вы вот просто на минутку вдумайтесь. Да, человек работал, а вы разве на работу ходите, ничего не делаете, и за это вам платят деньги? Вы же выполняете работу, вы сидите на работе с 8 до 5 часов, что-то делаете. Каждый выполняет свою определенную обязанность. Вы по ней отчитываетесь, вам делают какие-то замечания, вы учитесь делать что-то по-другому. Либо вас заменят, вот и все, да? Поэтому здесь то же самое. Смотрите, очень многие осуществляют свои желания именно здесь. Потому что у них есть цель, которая их мотивирует, и они понимают концепцию развития нашего клуба. То есть они уверены. Впервые в мире бизнес построен таким образом: сначала ты заработай деньги, да, а потом их трать. Вдумайтесь, большинство из нас помнят времена, когда мы с вами, чтобы позвонить друг другу, использовали дисковый телефон. У кого-то был на кнопках. А чтобы поговорить с человеком в другом городе, мы шли на переговорный пункт, заказывали разговор и разговаривали, да? Прошло 50 лет. И мы с вами можем не только звонить, выходить на видеосвязь, играть, оплачивать, но и зарабатывать. Теперь телефон – это инструмент для построения своего личного бизнеса. Когда-то свой бизнес начинался с мешков, да, люди ездили за границу, привозили тюки одежды, покупали на рынке место, вернее, не платили за него, арендовали место. Сейчас это уходит, потом стали магазины, бутики, и это сейчас уходит, переходит куда? В интернет. Вы сейчас что делаете, прежде чем купить? Многие из вас идут, открывают Озон, Amazon, Wildberries. Много разных у нас сейчас интернет-магазинов, где вы можете сравнить цены, вам привезут, вы померяете, если вам не понравится, вы все это дело отправляете обратно. Вот посмотрите, какие этапы мы с вами проходим. И если вы успеваете попасть в волну, то вы становитесь победителем. Если нет, вы там, где вы есть, да? То есть телефон – это инструмент на сегодняшний день для построения своего бизнеса. Вы становитесь обладателем всего за $10 в месяц бизнеса, который будет кормить не только вас, ваших детей, но и вашу семью, ваше будущее поколение. Амвею 60 лет. То есть работает, потому что БАДы нужны всем. А какие еще БАДы? У нас такие, что люди видят результат за месяц. За месяц люди видят результаты. А еще в компании написано, что если вы не получили результат, вы можете назад прислать пустую банку, и вам вернут ваши деньги. Вы где-нибудь такое видели? Выпили, да еще вернули, а вам еще деньги отдали.
Это тот бизнес, в котором вы можете поработать 2-3 года и обеспечить себя на всю жизнь. А работать в найме вам необходимо 30-40 лет. И максимум, на что вы можете рассчитывать, это на фиксированную пенсию, которая у многих может и не быть. А у многих оно может быть минимальной. Понимаете, там то выслуги лет у вас не хватило, то минус сделаем армию, минус сделаем, когда вы сидели в декрете. Все, минус-минус, у вас отняли, и пенсия, здравствуй, 12 тысяч рублей. Ну, не смешно, да? Если вы первый раз попали вот на нашу встречу или случайно кто-то поделился с вами этим видео, разберитесь. Все, что мы делаем, мы строим глобальную мировую партнерскую сеть. Все знают Озон, Amazon, Wildberries, AliExpress, да, любую платформу. И если вы кому-то порекомендовали, вам эта платформа не платит деньги. А вот нам наша платформа за рекомендацию платит деньги. Здорово? Я думаю, это просто потрясающе. Все, что мы делаем, мы просто друг другу предлагаем возможность. А человек хочет, использует эту возможность, не хочет, проходит мимо, вот и все. Сайт переведен на более 80 языков мира. Можно пройти бесплатную регистрацию по ссылке вашего пригласителя и ознакомиться с бизнесом. У нас есть продукт. Сейчас на нашей платформе более 23 наименований. Это wellness-индустрия, крем «Мгновенная молодость». Да? Так как в компании есть собственное производство, поэтому линейка товаров сейчас будет расширяться именно в этом направлении. Уже в разработке 20 еще наименований. Открыто уже, смотрите, 3 склада. Планируется, сейчас будет открываться склад в Филиппинах, потом, возможно, будет Казахстан. И это здорово, ребята. Также планируется до 200 наименований товаров, услуги, обучение, путешествия. И все это для членов клуба со скидкой до 75%. Наудер Хазан не один раз на встречах говорил о том, что у нас будет обучение, связано с криптовалютой. И подумайте, почему он об этом постоянно говорит, что у нас есть все. Мы знаем. Но поймите, нужно определенное количество людей, чтобы это запустить. Эксперты в этой сфере прогнозируют, что всем компаниям рано или поздно придется выйти на платформу блокчейн. А те, кто хоть чуть-чуть разбираются или имели дело с криптовалютой, те понимают, что в перспективе компания напишет свою криптовалюту, на росте которой каждый участник клуба может в одночасье, ребята, вот вздумайтесь, стать миллионерами. Вспомните биткоин. Какая его цена была изначально 13 лет назад, а какая сейчас? Биткоин это была, скажем так, пробная криптовалюта, которая успешно прошла вот эту, скажем так, аттестацию, да? Обратите на это внимание, и это немаловажно сейчас. Вот кто услышит, тот миллион раз спасибо скажет тому, кто вас сюда пригласил. Давайте просто подведем итоги. Лояльный вход в компанию $40 единоразово. Все один раз и навсегда. Даже если вы не будете платить ежемесячный членский взнос, вы в любое время можете вернуться, заплатив всего $10. И $10 у нас ежемесячный членский взнос, который открывает вам доступ к 6 видам вознаграждений,
Компания платит 80% в сеть. Нет ни одной компании, которая платит такой процент на вознаграждение. У нас с вами нет обязательных покупок. Бонус от личных приглашений 50%, а это $25. То есть легко окупаемый вход. Глобальный бонус за каждого человека в вашем кабинете, независимо, вы их пригласили, ваши люди, или они попали к вам с переливов, вы получаете 2,5% от членских взносов каждого из них. Самый большой вид дохода – это чек от чека ваших приглашенных. А чем выше вы по статусу, тем больше у вас возможностей получать чек от чека уже от личников, ваших личников до 5-го поколения. Если вы умеете продавать, и вам, очень нравится продавать, работать с продукцией, то у вас есть возможность зарабатывать от разницы. И чем выше ваш статус, тем больше ваша разница. От 50 до 100%. И самый красивый бонус – это бонус в статусе бриллианта. Бриллиант получает на постоянной основе, услышьте сейчас, не единоразово, а пожизненно 2% от всемирного товарооборота компании и делит его со всеми партнерами в статусе бриллиант. Вдумайтесь на минуточку. Сейчас еще не такой огромный товарооборот. А когда здесь будет 200 наименований товара, путешествия, обучения, в каждом доме будут знать Olive Good. Вот вспомните эти слова. И вот эти 2% от всемирного товарооборота компании, его делят все партнеры в статусе бриллиант. И еще один бонус. В самом начале в компании не было этого бонуса, его уже позже добавили. Это коронованный бриллиант получает к 2% еще 0,5% от всемирного товарооборота, и делится он между теми, кто достиг ранга коронованный бриллиант. На сегодняшний день это 2 человека, наш вышестоящий Тим Миллер с Америки и филиппинец. Кто разберется и увидит, что клубная система – это выгода, во-первых, в построении команды и в приобретении продукции, те будут с радостью вспоминать свой старт в Olive Good. Как сказал Тим Миллер, вы вспомните мои слова. Лучшими получателями дохода в Olive Good в течение следующих 10, 15, 20 лет будут люди, которые стартовали, сосредоточились и активно поработали в числе первых 1 миллиона участников в первый год. Поэтому время включиться прямо сейчас. На сегодняшний день, 17 ноября 2023 года, нас в компании больше 850 тысяч человек по всему миру, поэтому не упустите свой шанс изменить жизнь к лучшему, и не только свою жизнь. Попросите ссылку своего пригласителя и присоединяйтесь в нашу команду, где 2 раза в день проходят школы и обучение. Именно поэтому здесь у тебя все получится.